На сьогоднішній день по всій країні існує достатня кількість медичних центрів, яких проводять корекцію зору. Вибір техніки, проведення операції завжди залишається за хірургом-офтальмологом, і тільки в залежності від ступеня ураження сітківки ока, далекозорості або короткозорості, при наявності або відсутності астигматизму, а також з огляду на віковий фактор і різні захворювання, наприклад, катаракту, лікар може прийняти рішення про доцільність хірургічного втручання. Почему я эту тему затрагиваю? Потому что, наверное, все-таки все думают, что они все понимают. По Операция. Все можно переложить на плечи либо медицинского персонала, либо как пронесет, так пронесет. А реально это серьезная для вас ступенька в жизни, которую все-таки надо пройти. Поэтому, что бы я хотел вас в первую очередь сказать вам? Операция ⁇ вы тоже являетесь активным участником в этом процессе. Вы приходите за помощью, что вам сделали, излечили, либо облегчили вашу ситуацию по какому-то виду заболевания глаз. И вы должны понимать, что вы тоже в какой-то мере несете ответственность за тот результат, который мы будем получать. Поэтому вы активный участник всего этого процесса. Ну, давайте так пройдемся. Как только у вас появилась какая-то проблема, вам предложили оперативное вмешательство в плановом порядке, вы, конечно, проходите обследование. Когда вы проходите обследование, ну, вы должны, по крайней мере, хотя бы будущему лечащему доктору рассказать о всех возможных проблемах состояния здоровья. Не забывайте, что если что-то не договорить, не досказать, в дальнейшем это может как-то пагубно повлиять на проведение самой операции, так высокий риск возникновения, просто из-за того, что незнание данной проблемы, что она у вас есть. Если сдаете анализы, вот какой перечень вам анализов дается, сдавайте. Это не зря так дается, потому что, наверное, что-то мы предполагаем, что, возможно, какие-то могут быть проблемы, и мы должны вот эти проблемы заранее выявить. Ну, в принципе, как правило, люди к этому, к этим двум нюансам нормально относятся. Но вот есть еще один такой нюанс. Не забывайте, что операция – это травма для глаза, хотя и с целью излечения. Но есть такой один нюансик. Надо не забывай, что личная гигиена ваша ⁇ это тоже способствующий фактор вашего дальнейшего выздоровления. Поэтому тут надо правильно себя подготавливать. То есть зубы чистить надо, ногти надо почистить перед э, постричь, перед операцией. Потому что в дальнейшем вы этими же руками будете капать себе капли какое-то время. А там залежи, допустим, какие-то под ногтями дальше брови. А что мои брови? Есть люди, у которых брови довольно густые и очень нависают над глазами. Как с этим можно бороться? Возьмите ножницы, да и состригите. И гораздо проще вам, вам же будет и закапывать те же самые капли и уход за глазами. И самое элементарное: вы идете на операцию, и у вас будет какая-то временное ограничение в плане помыться, побриться. Поэтому желательно принять какой-то душ, вауну, чтобы помыть волосы. Потому что где-то на протяжении 10 дней после операции вам это будет невозможно сделать. То есть это самые элементарные вещи. Дальше, приходя в стационар, вы, в принципе, должны не забывать, что личная гигиена за вами также остается, никто вам не запрещает зубы чистить, руки мыть. Все это в принципе вы имеете право делать и должны по большому счету делать. Придя в стационар вы в первую очередь должны конечно узнать его режим работы, как что ну, персонал вам все нюансы расскажет, уточнит. дальше операция. Ну, на операции, как правило, глазные операции, как правило, все выполняются под местным обезболиванием. Только есть определенные, скажем так, ну, детская офтальмология, психически неуравновешенные люди, там травма, очень ограниченное количество операций, когда выполняется под ну, общим обезболиванием. Все же операции, как правило, выполняются под местным обезболиванием на глазах. Поэтому вы находитесь в контакте, вы вы в сознании. Но пугаться ничего не надо. Вы саму операцию видеть не будете. Просто способность глаза не будет давать вам видеть эту саму операцию. Боли также чувствовать вы не будете. Обычно оперативное вмешательство на глазах, как правило, сопровождается единственное, что человек может чувствовать, это чувство дотрагивания до кожи лица, век, носа. То есть ничего такого особого не происходит. После операции, как правило, там в определенных ситуациях то сам назначает, какой постельный режим на какое-то определенное время, как правило, это пару часов. После этого вы живете ну, не то, что активной жизнь, но, скажем, может, с некоторыми ограничениями какой-то определенный период времени, к которому вы должны быть готовы. То есть вы должны быть готовы, то если вы, допустим, в немощном плане здоровья, тяжело вам передвигаться, желательно, чтобы вы могли прикрыться, если так можно говориться, близкими либо родственниками, которые могли вам... Покапать те же самые капли, проследить за вами. Но это не продолжайте период времени, но все-таки месяц желательно, чтобы кто-то вам капли капал, если вы не можете. Желательно, чтобы вы подготовили дома, у себя, ну скажем так, порядок какой-то был, чтобы не было. Скажем. Ну, я не говорю, что у каждого там проблемы с уборкой и тому подобное, но желательно, чтобы это было сделано до что резко после операции вам не захотелось наводить порядки дома. Потому что это все тоже активный образ жизни после операции на какое-то время будет ограничен. Ну, дальше после операции какой-то согласно графика вы будете встречаться с лечащим доктором, на который желательно являться, потому что хоть и вас ничего может не будет беспокоить, вы будете радоваться достигнутому результату при операциях, но лучше все-таки прийти на осмотр, потому что некоторые проблемы вы визуально и сами не почувствуете. А доктор может это заранее увидеть и, скажем так, профилактическое какое-то лечение назначить, и вам меньше проблем будет, и нам спокойнее. Після операції вам необхідно упродовж півтора-двох місяців ретельно оберігати ваші очі. Не їх сильно руками, не купайтеся у водоймах, бережіть від палючого сонця. Якщо ви будете дотримуватися усіх лікарських рекомендацій, ваш зір дуже швидко відновиться, і ви забудете, що таке окуляри і контактні лінзи.